На роботу, як на свято, така наша тема для обговорення сьогодні, і вже настав час почути відповіді на всі хвилюючі нас запитання. Адже до нашої студії завітали компетентні експерти. Тетяна Аржанікова, психолог та Наталія Ліхнякевич, маркетолог. Дуже рада вітати вас в нашій студії. Хотілося одразу почати з вами з відповіді на запитання на нашому форумі. Адже все ж таки для наших глядачів все дуже важливо. Ну і от перше запитання від Валентини. Вона каже про те, що їй, її робота подобається а проте в чоловіка це нудні сірі будні. Що тут можна йому порекомендувати? То тут власне от чоловіку якось все одно, а жінка хвилюється за те, що от у чоловіка проблеми не роботі. насколько устраивает мужчина данная ситуация, да? потому что это его жизнь, его работа и его выбор. И если ему в этом комфортно, то, может быть, нет смысла что-то менять. Вопрос в том, что если ему это доставляет дискомфорт, тогда уже можно говорить о каких-то переменах. Ну, напевно, просто женщина видит, что якось ему не, не отримує задоволення от работы, но, возможно, в силу того, что он мужчина, он просто про этом не говорит. возможно, она видит, что он такой засмученный приходит. Вот что делать женщине в такие ситуации? Ну, є мають смисл, якби как бы, разнообразити його вечора. Це не ідеологічна. Ну і от питання від Марти. Останнім часом бачить для себе єдиний вихід звільнитися за власним бажанням. Але Марта боїться, тому що ну, власне, за того, що може не знайти ніякої роботи, і от як пересилити зробити перший крок, чи взагалі може все ж таки залишитися на цьому ж на, мі на цьому місці? Сміті важливо розуміти, що в даному випадку страх це нормально, тобто нормально потік. боятся потерять стабильность потому что человек привыкает к чему то к да, какой то стабильной обстановке какой то стабильности какой то гарантированности да, и поэтому есть страх но если есть большое желание что то делать по другому или начать менять свою жизнь то действительно с этим есть смысл бороться а, то есть для начала определиться чем я хочу заниматься Mm -hmm. да, то есть, э, найти, пред... мету, Поставить себе цель и делать потихонечку эти шаги. Может быть, не резко бросая работу, а вначале постепенно как бы развивая э, свое увлечение, свое хобби в то, чтобы это начало приносить доход. Наталья, я же знаю, что вы изменяли змину... зминя... свою работу и неодноразово. Чи как у вас відбувались? Да, действительно меняла, причем достаточно кардинально. То есть, по образованию я экономист, но так получилось волей судьбы, что с самого детства я как бы была вовлечена в мир танцев. И, возможно, здесь было какое-то влияние моего тренера, который утверждал, что танцы – это, наверное, самое лучшее, что есть, и, в принципе, это не подвязано с 9 до 6, и нет такого синдрома, как пятница, когда люди ждут его с нетерпением. И действительно это так. То есть я, закончив университет, получив экономическое образование, я пошла... Преподавать. А почему вы тогда вступили на такую специальность экономичную, якщо все, все життя подобались танцы? Потому что танцы, в принципе, это было мое хобби. То есть мне мама туда отдала, мне оно нравилось, я танцевала. Но, тем не менее, училась в математическом классе, потом пошла, выбрала экономическую специальность, потому что мне то было тоже достаточно интересно. В принципе, хотела развиваться в разные стороны. Вот. Но как бы решила, то есть, если я уже взяла эту цель, то есть надо попробовать себя до конца. Ну, как бы я себя себе год этому отдала, я попробовала, я поняла, что все-таки я люблю... занималась танцем. Так? Нет, танцем я занималась все время, ага. но именно решила год, я как бы меня подключил немного к преподаванию, то есть он подключил к ассистированию, это очень было удобно, так как я могла совмещать и учебу, и работу. Но год как бы я решила вот самостоятельно, то есть давала ей рекламу, ну как бы все организовывала. Вот. Но, возможно, посвятив полностью себя этому, я поняла, что это не совсем то. Я действительно хочу танцевать, и до сих пор я танцую, я продолжаю в этом развиваться, но преподавать я не хочу. би то от, до речі, дуже цікаво, тому що на нашому форумі також там чоловік писав про те, що от він все життя працював на одній роботі, і в принципі вона йому подобалася, але в нього було хобі, він майструє стільчики, і зараз от він почав займатися виключно хобі, але каже про те, що от він звернувся запитанням, як краще заробити на цьому гроші. Але в мене виникає інше запитання: якщо все ж таки хобі перетворити на роботу, чи не все ж таки не втратиться цей ефект насолоды, ведь ты что это выключено хобби. Нет, абсолютно. Я считаю, что нет. Я, например, в принципе, даже тот год, когда я преподавала, я получала колоссальное удовольствие. В первую очередь, это общение с детьми, потому что работала с детьми со взрослыми, но просто поняла, что это немножечко не одно и то же танцевать и преподавать. Возможно, у этого же человека, может быть, ему нравится мастерить, может, ему надо кого-то взять в помощники, кто бы мог продавать. Это то, что он делает. Либо пойти на форум, либо встретиться с людьми, как, где собираются люди, я не знаю. ну Хотя сомневаюсь, но все равно я уверена, что есть по интересам. Но Хобби я... можно и в работу Абсолютно. и отрабатывать от этого и удовольствие, и финансовые какие-то прибыли. Абсолютно. Да. Остав до нас, также, свернулся за вопросом, у него и трешки инша ситуация, но схожа с усимов. Кажет про то, что работа ему подобается, но иногда не Подобается, и он не, не собирается изменить. И как сделать так, чтобы это желание э, и отыгрывать задовольнение от работы постоянно. Ну, смотрите, на самом деле очень часто люди жалуются на, том, на то, что им что-то не нравится в работе. И здесь э, важно понимать, какие конкретные действия приносят дискомфорт. То есть чему именно мы придаем очень сильный негативный окрас? И, может быть, эти вещи можно делегировать возможно, этому можно уделять меньше времени. Может быть, можно переместить свой фокус внимания на те вещи, которые по-настоящему приносят удовольствие. То есть, сразу еще что меньше подобается, и этому как-то закрывать на это очи. Ну, закрывать совсем глаза, наверное, не получится, потому что есть определенные вещи, которые мы должны делать все равно, да? Если есть возможность делегирования, это хороший вариант. Если нет такой возможности, то просто понимать, что это работа, как бы, которую необходимо сделать, при этом есть очень большие бонусы да, и много удовольствия от других частей этой же работы. Знаете, полностью согласна, хотела бы дополнить, просто даже недавно разговаривала со своим парнем, и он говорил про то, что мне не нравится моя работа, все. я ему просто поставила в пример его предыдущую работу, с которой он ушел, потому что она ему абсолютно не нравилась. Он вспомнил все то, что было там, сравнил ее с теперешней работой, на которой он сейчас работает, понял, что это золотая работа, и что это просто мелочи, ну, как бы, которые встречаются, в принципе, на каждой работе, это не настолько значительно. <реклама> ну, Так уж, запытание с форуму. А, Марина свернулась с запитанием, с приводу того, что так уж, работа подобается, а вот как-то все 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 очень монотонно. И вот что можно сделать, что можно внести в коллектив, в эту рабочую обстановку, для того, чтобы какое то она стала более Планировать для себя какие-то сюрпризы. Вот в течение рабочего дня делать себе какие-то маленькие подарки. Может быть подумать о том, что в обеденный перерыв не просто пойти пообедать, да, но уделить 10 минут на то, чтобы просто прогуляться по свежему воздуху. И какие-то такие вещи, они очень сильно, во-первых, переключают, потому что э, очень часто приходя там утром на работу, человек погружается в нее уже до самого вечера. А такие маленькие переключатели, mm -hmm. да, как прогулки. Так. Я еще думаю, что, во-первых, можно обратить внимание на коллектив, возможно сделать в коллективе что-то хорошее, что-то приятное. Уверена, в следующий раз это вернется тем же, что доставит какую-то радость, удовольствие, положительное что-то. Ну, например, ваш... что можно сработать. Элементарно у нас в отделе очень часто практикуется, каждый кто-то приносит что-то сладенькое, что-то вкусненькое на весь отдел. Это очень маленькое что-то. Я имею в виду, это мелочное, это очень приятно, это как бы какая-то забота. Помимо этого, ну, что касается глобального, вот, насколько я знаю, опыт в других компаниях, есть такое, например, понятие как happy Fridays, когда устраивают, когда сотрудники компании остаются, то есть, возможно, после, ну, конечно же, после рабочего времени, то есть, это обычно, там, час с шести до семи, все знают, они остаются, они смотрят кино вместе, они, ну, то есть, играют вместе, в общем, занимаются чем-то, что Сплачають колектив, і це на сам ділі приносить капки виходить, що от робота все ж таки дуже залежить, і насолода від роботи залежить від того наскільки все ж таки колектив дружній, і наскільки комфортно всьому в колективі. У нас ми підготували таку коротеньку відео інформацію. Дітки говорять про те, чому батьки ходять на роботу, і от дуже цікаві відповіді. Хотілося подивитися, щоб ви прокоментували, чому саме у них такі відповіді відбуваються з цього приводу, тому що якось ну, досить досить цікаві відповіді. Саме з дитинства так, так дітей привчають зараз. нам підготували. Щоб заробляти гроші. чтобы получать деньги за то чтобы покупать еду платить за воду платить за проживание чтобы зарабатывать деньги и если и если дети вырастут и станут таким же как они то они могут им подсказать советы если что чтобы зарабатывать деньги чтобы было чем заплатить за еду, чтобы поесть. Папа ходит зарабатывать деньги, игрушки куп, купить, шехлужки. Чому так діти відповідають, що виключна робота це щоб заробляти гроші? Можливо, от власне тому українці, тому що я знаю про те, що Україна знаходиться в третьому місці серед Європи. Люди не люблять свою роботу взагалі, там 80%. Можливо, це саме тому, що з дитинства нам, нам говорять про те, що робота це заробляти гроші, а не отримувати задоволення, спілкуватися. От як ви думаєте, на самом деле ви абсолютно праві. І смотрите, то, що говорять. Родители, да, ребенок особенно вот в возрасте где-то 3-5 лет, он очень сильно впитывает все, что говорят родители. И все, что мы сейчас слышали, что говорили детки, да, это то, что им говорили родители. То есть мы ходим на работу для того, чтобы зарабатывать деньги, чтобы было за что покушать и за что купить тебе игрушки. И на самом деле таким образом мы формируем негативное восприятие самой работы у ребенка. То есть мы не говорим о том, что мы получаем удовольствие от работы. Да, да, о том, что это является нашим предназначением, нашим призванием. о том, что мы помогаем другим людям, да, если у нас с этим связана работа. Или мы там делаем очень полезные вещи. Ну, в зависимости от того, чем мы занимаемся. И, и то потребно с детства детине рассказывать, вот, вот так вот, говорить про работу. Что это не выключено зарабатывать деньги, да. а отримывать за Это очень важно, потому что если ребенок изначально знает, что работа это... Там только обязательства, то он не зможуть отримати удовольствие впоследствии. Ну, виходить, що тоді потрібно шукати виключно ту роботу, як ну, це призвання своє робити те, що тобі подобається. Але багато людей, наприклад, ну, все ж таки ходять на роботу і знаходять роботу для того, щоб. Заробити ці uh -huh. гроші, як, як їм допомогти, от у також на нашому форумі там е, чолові звернувся запитання, що він дуже багато роботи перепробував в своєму житті. Uh -huh. Він каже, що я не лінивий, але не можу знайти себе, не можу зрозуміти, що мені могло найбільше сподобатися, і, і ну, разом з тим приносило б мені прибуток. Ну, мені кажеться, що треба не станавлюватися, продовжувати пробувати, тому що вот навіть, ну, як звичайно світу не подобається робота. полностью у вас депрессия, бросьте ее. Но так тоже нельзя. Я сегодня как раз ехала на работу, слушала радио, и там молодой человек позвонил. И у него, ему задали вопрос, где вы работаете, что вы делаете. Он улыбнулся и сказал, я перекладываю бумажки. Они говорят, так бросьте. Он говорит, не, но ну я бы бросил, если бы было за что кушать, в принципе. Ну, как бы бросать и уходить, конечно, это не выход. Точно так же этому человеку, в принципе, работая, пробовать дальше, не останавливаться. Обязательно что-то найдет. Кому-то повезло больше, кому-то повезло меньше. Кто-то нашел раньше, кто-то нашел позже. Но то, что найдется, делать. Есть <laughs> один инструмент, да, который поможет э, ну, найти свое призвание, mm -hmm. да, по крайней мере, приблизит нас к этому. А, необходимо выписать для себя все, чем мне нравится заниматься. Вот абсолютно все. Чем подобается. Да. Mm -hmm. а, за что потом второй пункт, за что меня благодарят мои друзья, мои коллеги, то есть что у меня хорошо получается, за что люди меня благодарят выписать все, о чем мечталось, даже если сейчас эти мечты несколько иные, да, в школе, там, в институте какие цели перед собой ставились, посмотреть на этот список и посмотреть, что по-настоящему, от чего горят глаза, что по-настоящему вдохновляет и что дает энергии. Потом посмотреть, что из этого списка другим людям приносит деньги. Может быть, кто-то на этом уже зарабатывает. То есть опыт заработка на подобных вещах уже есть. И тогда просто общаться с этими людьми, перенимая у них опыт, как у них это получилось. І на самом деле цей список достатньо большой. І быстро його писати немає смысла, його є смуг писати неділю. Постепенно вспомню. Ну, от мені ще здається, те, що важливо на роботі все ж таки ці роботні, яким чином самому от, яскр... яскраво виконувати. Дуже яскравий приклад Олександр Остапенко, водій маршрутки, такі вже досить відома публічна особистість в Україні, який почав їздити на роботу в Фрації із метеликом на шиї читати вірші, вірші своїм <рес> а, клієнтам, да, роздавати цукерки. І от він говорить про те, що я отримую від своєї роботи задоволення. Він ну прибуток там невеличкий, але каже: я не збираюся її кидати. Можливо, все ж таки варто от, деяким людям от таким чином розкрашувати, розфарбовувати своє, своє життя на роботі. І також важливе запитання, на яке би хотілося почути так швидку відповідь. Жінка працює керівником в компанії, і каже про те, що її люди чомусь не хочуть працювати більше. Вона там вже намагалася підвищувати заробітну плату. І от і вона хоче дізнатися, як краще все ж таки зробити так, щоб колеги захотіли працювати ще більше і більше. От як керівник. Насправді так просто на от вопрос не ответиш, потому що нужно понимать, почему персонал не мотивований. Да, якби ви цю причину вже тогда можна давати якісь рекомендації. Ага, тобто так так складно, так. Я дуже дякую, що ви завітали до нашої студії. Я думаю, що поради наші глядачі почули і полюблять свою роботу. А якщо ні, то знайдуть собі іншу. Спасибо я дуже дякую. А я вам бажаю, Спасибо. щоб ви любили свою роботу, щоб вона вам приносила і задоволення, і фінансові прибутки. Спасибо. Спасибо дякую. Вам. Займаючись улюбленою справою, людина може повністю реалізувати себе, розкрити приховані таланти і досягти надзвичайних кар'єрних висот. Сподіваюся, що ви прислухалися до порад наших експертів і тепер спробуєте зробити крок назустріч роботі, яка буде приносити не тільки фінансове задоволення, а й душевний комфорт.